Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллахи раббил аламин. Ва саллаллаху ва саллям аля ашрафил анбияи вал мурсалин, аля алихим таййибин, тахирин, ва сахабатихи аджмаин. Продолжаем шлифих. И дошли до слова, где Матин говорит: «Ва салисан иля маджазин ва иля хакикатин ва хаддуха масту'мила. Мин зака фи мавду'айхи ва кайля ма яджри хатабн фи истилахин куддима». Здесь сейчас речь пойдет о третьем виде из видов разделения калям. Это что маджаз и хакика. Ва хаддуха дамир возвращается на хакика. Масту'мила, то есть шарих говорит: «Вакулуху рахмахуллах хаддуха ай хаддуль хакика». Хадд, то есть как мы уже проходили, что это та'риф. Хадд и та'риф бима'на вахид. Вахадду ай та'рифуха масту'мила фи мавду'айхи. Да, то есть фи мавду'ахи ай фи мавду'ахи асли. То есть масту'мила фи мавду'ахи асли. Да, то есть как это, опираясь на слова аль-матина. Вакиля, то есть есть другое мнение: вакиля ма яджри хатабан фи силахи куддима. То есть вакиля ма яджри, то есть также есть мнение, которое сказали, то, что это нужно понимать на языке разговаривающего. То есть как у него это, то есть в каком значении применяет это слово, что он. Это, то есть короткое расшифрование, то есть матна. И Аш-Шарих говорит: وقد اختلف العلماء في تعريف الحقيقة فالذي قال إن الكلام حقيقة ومجاز اختلف في تعريف الحقيقة على قولين. Ученые разногласят в тарифе хакика, то есть это те ученые, которые разделяют калям на хакика и маджаз, опираясь на ту группу ученых, у которых, то есть маджаз отсутствует, у них этой проблемы нету. Фаин хакика, то есть опираясь на это, то есть у них хакика, они разногласия, то есть те ученые, которые делят ее, разногласия также на два мнения. А это что? Аль-Кауль ауаль ан хакиката масту'мила фи хаддихи, то есть фи хаддихи асли, то есть масту'мила фи хаддихи, то есть то, что используется разговаривающим, так как он это понимает, скажем так, да. А фи мавду'ихи аллади, нет, я извиняюсь, масту'мила фи хаддихи, то есть фи хаддихи аль-асли, фи хаддихи аль-асли, то есть в таком, то, что это слово или это предложение используется таким образом, то есть хакика — это когда оно используется изначально, как его поставили арабы, то есть вот это слово, то есть у них применяется на то или иное значение или смысл или действие или так далее. Ауфи мавду'ахи аллади джара алейхи истилаху аль-мутакаллим. Или таким образом, нет, я извиняюсь, это все с одним смыслом. Хия масту'мила фи хаддихи ау фи мавду'ахи аллади джара алейхи. То есть вот этот смысл, это все с одним смыслом, это первое мнение, то, что нужно понимать это слово или это предложение таким образом, как разговаривающий использует, то есть в своем понимании вот это слово или вот это предложение. Аль-Кауль Стани, второе мнение: иннаха масту'мила фи мавду'ихи аль-асли. То есть вот это вот, второе мнение — это когда это слово или это предложение используется в своем изначальном значении, в каком оно было поставлено арабами. Сейчас в процессе шарха станет ясно, о чем идет речь. То есть первое мнение: масту'мила фи хаддихи ау фи мавду'ихи, то есть масту'мила фи мавду'ихи, если так сказать, аллади джара алейхи истилаху аль-мутакаллим. А второе мнение — это, то есть хакика — это то, что использует, и когда слово используется таким образом, как оно изначально было поставлено арабами. Как
Например, сейчас маленький пример приведу, чтобы изначально стало ясно, как, например, вот у шариата такие слова, как ат-таухид. Ат-таухид в шариате никак не понимается, то есть, когда в Коране или в Сунне идет речь, то есть, как, например, посланник Аллаха, алейхиссалату послал Муаза или Яман, хадис от Ибн Аббаса, и сказал ему: «Фалякун ауаля ма тад'ухум илейхи шахадату алла илляха илля», то есть «Уафиряд илля таухид». То есть ат-таухид в языке это ифроду шай'ин, то есть джа'лю шай'ин вахидан, сделать какой-то предмет, сделать какую-то вещь одним. Да? В шариате это ифрадуллахи биль абада, это уединять Аллаха поклонением, то есть любым видом из видов поклонения. Отличается, да, то есть смысл в языке, как, например, если у меня много ручек передо мной на столе лежит, и я выбрал одну, все остальные убрал, и одну оставил. Вот это, то есть вот это действие называется таухид. В отношении Всевышнего и могучего Аллаха это ифрадуллахи биль абада. Есть другой тариф, более как бы это ифрадуллахи бима яхтасу бихи. То есть это что? Аль-абада, валь-асма, вал-сифат и так далее. Вот примерно с таким смыслом, то есть даже как слово ас-саля, и когда Всевышний Аллах, и эта основа, мы не уходим с этой основы, кроме как не придет какой-нибудь далиль, то есть салиф, да, который уведет нас с этой основы, этой часть, как сияк на это указывает, или аль-карайн, или так далее, указывает то, что в данном случае нужно понимать это слово по-другому. Но основа, когда разговаривающий, мы понимаем его таким образом, как в его понимании применяется вот это слово. То же самое слово «саля», «тагара», как, например, посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, говорит: «Ла якбар Аллаху салята ахадикум илля бит-тугур». Тугур здесь никак не понимается, кроме как аль-вуду, то есть и не просто аль-вуду, а таким образом, как это приказал делать шариат. Почему? Потому что посланник Аллаха, алейхиссалату сахибу шар'и, и егошние слова никак не понимаются, кроме как таким образом, как это нужно понимать со стороны шариата. Почему? Потому что посланник Аллаха разговаривает вот в этом случае, то есть, как это называется, выносит хукм, который будет до судного дня. «Ля якбар Аллаху салята ахадикум илля бит-тугур». И тугур здесь никак, то есть в языке, в арабском языке, если я взял, то есть почистил свою одежду щеткой от пыли, это тугур называется. Или я взял, я пошел лицо с мылом помыл, это тоже называется тугур. Или подобные какие-то действия. Но в арабском, то есть у шариата, то есть здесь никак не понимается, кроме как это что нужно сделать вуду таким образом, как это приказал шариат. Это билиджма. Никто то есть, не понимает здесь слова посланника Аллаха, то, что посланник Аллаха сказал: «Аллаху салата ахадикум илля бит-тугур», то, что нужно пойти ногти постричь, зубы почистить, лицо с мылом и руки помыть. Никому даже в голову такое что не придет, кроме как, может быть, отдельные виды каких-то неприятных личностей. И вот таким образом слова, то есть, понимается на языке, как обычно разговаривают, что аль-мутакаллим. То есть тагара в языке шариата это что? Это то есть аксуху хадас.
То есть тагара это все, что... Поэтому тогир это тот, кто не мухдис или джунуб. Да, как, например, посланник Аллаха алейхиссалам сказал Ибн Умар, да, то есть хадис «Толликаха вахия тогира». То есть, да, когда он дал таляк своей жене, она была хаид, и, то есть, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, сказал ему, чтобы он ее вернул, и дал ей развод в тот момент, как она тогир. Понятное дело то, что любой верующий, он тогир. Да, потому что посланник Аллаха алейхиссалам сказал «Аль-мумин ла янджус». Да, Аль-Бухари Муслим хадис, и некоторые ривайты у Ибн Хиббана и у других «Хайин валя майитан». Но в языке, то есть в ахкаме, когда вносится тагара, понятное дело, то, что посланник Аллаха не хотел сказать то, что женщина во время того, как у нее идет хайд, она наджаса. Нет, это батл билиджма, да? Это же посланник Аллаха алейхиссалам и кушал, и ел со своими женами в тот момент, как у них был хайд и так далее. И множество хадисов пришли от Айши и других, и от сподвижников. И сподвижники пришли, спросили у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, то, что аль-Ягуд, они не кушают со своей женой, то есть отправляют ее куда-то к родителям, еще, когда у нее хайд. И посланник Аллаха алейхиссалам сказал: «Иф'алу кулля шай'ин илля ан-никах». И в некоторых аятах пришло аль-джима, половой акт. Почему? Потому что никах, у него два значения в арабском языке. Акт и аль-ватта. То есть аль-акт, как акту az-завадж или аль-ват. То есть применяется на это и на это. И никах и на сам половой акт применяется, и на сам этот. Да. И все остальные, и как, например, сказал посланник Аллаха: «Ля масль Куран или тогир», чтобы к Курану не прикасался, кроме как тогир. И тогир здесь никак не понимается, кроме как то, что это человек, который не мухдис. Да? Тот, кто уведет здесь то, что тогир имеется в виду, на вот это имеется в виду, нужен далиль, которого, соответственно, нет. И шарх, вот таким образом мы понимаем. И то же самое все остальные, как шарх сейчас здесь приведет несколько примеров. Вабинан аля хазаль кауль, да, говорит шейх Усаймин, фаль-хакикату хия ляуду аль-муста'малу фи мадлулихи лугатан биль-мавду аль-асли. То есть, опираясь на этот кауль, вот этот второй, да, почему? Потому что второй кауль, то есть вторая группа ученых, они сказали: «Масту'миля фи мавду аль-асли». Да, «Масту'миля фи мавду аль-асли». То есть, когда это слово используется в том значении, в каком оно изначально было что установлено. То есть это когда слово используется на то, на что оно указывает, таким образом, как оно было изначально установлено в арабском языке. Да? лугавиятин, урфиятин, шар'иятин. И опираясь на это мнение, хакика не делится, то есть не бывает ни лугави, ни урфи, ни шар'ия. Да, то есть все это или хакика, или маджаз. То есть все, что не используется в основе своей, это маджаз у них. Как, например, у них слова, как сказал Всевышний Аллах, ва акимус саля, у них это маджаз. Да, почему? Потому что салят в основе своей от-дуа. А здесь они говорят, что да, здесь ас-саля имеется в виду вид поклонения, то есть аль-абада, аль-ма'руфа, яфтатах бит-такбир, яфтатаму бит-таслим, то есть где начинается с такбира, заканчивается таслим, то есть сам руку и сажда и так далее. Они говорят, ну это здесь маджаз. Почему? Потому что это слово в этом месте не используется, как оно изначально установлено, что? Арабами. Это вторая группа ученых. Ва иннам аль-хакика, то есть у них иннам аль-хакика лугавиятун факат.
есть у них хакика бывает только люговые. А если ты скажешь, например, как сказал Всевышний Аллах в Коран, посланник Аллаха, да, сура Тауба, «Фасоль алейхим, фаинна салатака саканун лахум фасоль алейхим». Здесь билиджма, то, что Всевышний Аллах говорит, посланник Аллаха, «Фад'у лахум». Да? Потому что на это указывает сияк, просто по-другому здесь нельзя понять при всем желании. Фаинна салятака саканун лахум, то есть, да? И они говорят, вот здесь это что? Хакика. А в том месте, где ассаля слово применяется как, то есть, аль-абада аль-ма'руфа, это что? Маджаз. Это опираясь на второе мнение. فَمَسْتُعْمِلَ فِي مَوْضُوعِهِ الْأَصْلِي فَهُوَ حَقِيقَةٌ وَمَسْتُعْمِلَ فِي غَيْرِ مَوْضُوعِهِ الْأَصْلِي فَهُوَ مَجَازٌ. فَإِنْ كَانَ حَقِيقَةٌ فِي عُرْفِ الْمُتَكَلِّمِ. Даже если это будет حقيقة في عُرْفِ المتكلم, да, как у Ширата, если он говорит, то есть Шират, когда говорит «Вакиму сала», это что, حقيقة في عُرْفِ المتكلم. Аль-мутакаллим здесь то сухб аш-шар'и, это Аллаху азза ва джаль. То есть и Всевышний Аллах, и посланник Аллаха, ю'табар ка сухб аш-шар'и. Почему? Потому что каждый из них выносит ахкамы, которые будут до судного дня. То есть он тот, который устанавливает шариат, то есть законоположение на этой земле. И как раз Аль-Усуль, то есть посланник Аллаха, то есть Аль-Калу Раджим Аль-Мубаллиг, то есть он не является сухбу шары, почему устанавливает шариат только Всевышний Аллах, и посланник Аллаха ничего не говорит, кроме как то, что ему приказано, да, когда сказал Всевышний Аллах, но то есть идет, то есть как это уже стало обычаем ахлюль-илм, они на посланника Аллаха также говорят, то есть сухбу шар'и. Да. وعلى هذا الحقيقة على هذا القول تنقسم إلى قسم واحد, то есть и опираясь на это, то есть аль-хакика на вот этом второе мнение делится только что на один раздел. Это что хакика аль-лугавия. Аль-хакика аль-лугавия. Аль-кол ауль, то есть первое мнение, те, которые говорят, инна аль-хакиката ма яджри хитабан фи истилах аль-мутакаллим. Яни аль-хакикату ма джара бихи аль-урфу. Это то, что таким, то есть она, нужно понимать его таким образом, как это разговаривает, то есть обычно тот, кто разговаривает. Как у него это слово применяется, так и нужно понимать, если только не указывает сияк на то, что нужно понимать как-то по-другому. Да. في تعريف الصلاة في تعريف الصلاة. И каким образом этот хиляф проявляет себя, а это, то есть нам видно это, как, например, если дать тариф, то есть посмотреть на тариф, на определение ас-саля. Фас-саляту абадатун, ذات أقوال وأفعال معلومة مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم. Это тариф ас-саля фи шар'и. То есть у шариата ас-саля это вот это. Это то, что это вид видов поклонения, в котором есть определенные слова, определенные действия, которые начинаются с такбира и заканчиваются что? От таслим. فهل الصلاة حقيقة على هذا المعنى, то есть называется ли ас-саля, то что она здесь хакика, определяясь на вот этот, опираясь на вот этот смысл, скажем так, да? Инкульна бил ауль фаннаам, если мы скажем, опираясь на первое мнение, то да, это хакика, то есть хакика аш-шар'ия, да? Фанкульна бисаня, если мы скажем, опираясь на второе мнение фаля, то нет, то есть это маджаз. Почему? Потому что ас-саля исту'мила фи мавду'ихи ал-асли ка ад-дуа. فهذا الثاني الثاني الذي يقول لك
куллю ляуздин истомина фигури ма'наху лугавии фалейса бихакикатин. Любой ляуз, который используется не в своем изначальном смысле языковом, в котором оно установлено, это не хакика. Да? То есть это что? Маджаз. Это что? Второе. Фал'ауль, первое, то есть первое мнение имеется в виду, якуль. Кулю лязн истомина фи ма'наху хасаба стиляхи мутакаллими фаху хакикатун. Любой ляуз, который используется в том смысле, в котором, то есть таким образом, как это понимается на языке говорящего, то есть как это, то есть у него это принято говорить, то это что хакика. Как, например, хакика урфия. То есть шейх Усман объяснит, иншаллах. فلأن الصلاة معناها في اللغة الدعاء. فإذا استعملتها في الدعاء فهي حقيقة. فإذا استعملتها في العبادة المعروفة كانت مجازا. على القول الثاني حقيقة معطوف على مجاز كانت حقيقة على القول الأول. وعلى هذا تنقسم الحقيقة إلى ثلاثة أقسام لغوية. هذا شو بدل من أقسام. بدل من ثلاثة لغوية وشرعية وعرفية. То есть он маджрур, опираясь на то, что он بدل من, то есть على هذا تنقسم الحقيقة إلى لغوية وشرعية وعرفية. То есть حقيقة لغوية, حقيقة شرعية. То есть حقيقة لغوية это когда слово используется в том своем изначальном значении, в котором оно в арабском языке еще установлено. Шар'ия, когда это используется слово в том своем значении, как это определенная какая-то, то есть группа, скажем так, говорящих взяли себе это слово и используют у себя, как например, простейший пример. Слово усуль, да, то есть усуль, как мы уже говорили, то есть или вот слово аль-фих. Фих, когда ученые говорят, то есть какая-то мас'аля рассматривается в книге по фиху. То есть фи китаб аль-фих. Аль-фих в языке фахм. Как, например, посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, за Ибн Аббаса, когда делал дуа, сказал факху фид-дин. То есть алимху тавил ва факху фид-дин, то есть фахимху бимана, то есть идж'альху фахиман фид-дин, то есть чтобы не был фахм, да? Здесь фих использовался в своем языковом значении. Почему? Какой на это далиль? А это далиль на то, что фих стало использоваться, то есть учеными, которые пришли после, то есть во время сподвижников, вот таким образом, и салиф, то есть первых и так далее, книг по фиху, вот этого всего не было. Взято это слово и использовано на вот эту науку, в которой разбирается, что такое халяль, что такое харам, и как поклоняться Аллаху. Дальше, то есть, потом взята другая наука и назвали усуль фих. А это наука, обучающая тебя, как подходить к фиху. И как понимать, то есть, вот эту науку как фих. Поэтому, когда речь идет, например, аль-кутуб фильфих. Фильфих никак не понимается, то есть книги по фиху, то что это книги, которые, то есть, разбирают, что такое халяль, что такое харам и как поклоняться Всевышнему и могучему Аллаху. Да, но, то есть, и понятно,
дело у этого слова, то, что фукаха его взяли, у него есть основа с сегодняшним языковым значением. Это то, что фахм, то, что изучая фих, к человеку приходит фахм, то есть он начинает понимать религию, понимать, с какой стороны, он начинает знать, как поклоняться Аллаху. В процессе, то есть чтения фих по-любому изучаются хадисы, изучаются халяфы, изучаются, то есть как и у человека, у него в зависимости от его чтения и так далее, и, понятное дело, тавфик от Аллаха, это все, у него становится фахм в религии Аллаха. Поэтому, то есть, назвав эту науку фих, то есть у нее есть определенное значение, то есть есть связь с его люковым значением. И Ашари предложит аль-лугавияту ма сту'мила фи мавду'ихи аль-лугави ва-шар'и ма сту'мила фи мавду'ихи аль-шар'и ва-аль-урфи ма сту'мила фи мавду'ихи аль-урфи. То есть вот это урф, это когда определенная какая-то, как будь то ученый по фиху, будь то ученый по наху, будь то ученый по мусалиху, ученый баляга и так далее, так далее, так далее, берут определенные слова, и у них теперь вот это слово применяется вот так. Да? То есть, а когда разговаривают сахбу шар'и, это называется хакика шар'ия. Да? У нас каулу ас-сахбу биля шак, и шейх Усмин говорит, то есть вот это мнение, которое разделяет хакика на три мнения, на три раздела, да? Это, то есть, этот каулу ас-сахбу биля шак, то есть это мнение достоверное, без сомнений. فإذا تكلم العربي الجاهلي بكلمة, то есть если разговаривает араб аль-джахили, здесь не имеется в виду то, что он джахиль, имеется в виду то, что он, то есть до того, как был неспособен, то есть не мусульманин, не относящийся к той религии, с которой пришел посланник Аллаха, алейхиссалату, или до неспослания аль-вахи вообще. Аль-джаваб биля шак, то есть без сомнения, нахмилуху аля аль-ма'на лугави, то есть без сомнения мы это слово никак не понимаем, кроме как в его значении, то есть в языковом, да? Лянна хэзэ хуа хакикатуль калям. Почему? Потому что это хакикатуль калям. То есть для чего вообще ахлю усуль, то есть разделили, то есть вот таким образом калям будет хакика, маджаз, хакика делится шар'ия, урфия, лугавия, чтобы было более яснее, скажем так, то есть и более понятнее. Почему? Потому что сподвижники, среди них этого не было, они в этом не нуждались. Да, а саляф первые среди них это не было, они в этом не нуждались. Потом, увидев то, что то есть, все больше распространяется фасад, аль-джагаль и так далее, иностранцы заходят очень много в религию Аллаха, как мы, то есть изучают ее, и для облегчения, да, нам, то есть Всевышний Аллах заботится об этой религии, и чтобы она была понятна для всех, то есть сделал ученых, то есть имамов этой уммы, чтобы они, то есть вот таким образом сохранили эту религию, как записывая хадисы, записывая Коран, то есть поставили Коран точки, вот это все, то есть раньше точек не было, потом дальше больше поставили харакяты по причине нужды в этом, придумали такие науки отдельные, вывели, как усуль-фикх, как наху, как баляга, как сарф и так далее, то есть и пишутся поэтому очень много книг, то есть шархи на хадисы, и то есть эти, как они называются, гараибуль альфаз, то есть арабские слова, которые арабы понимали во время посланника Аллаха, алейхиссалату, то есть те или иные слова, а потом, то есть для таких, как мы, ученые, то есть такое слово арабское, у него смысл такой, такое слово арабское, такой смысл такой, и вот, то есть вот таким образом это все стало распространяться. Видел нужду в этом.
Шейх Усеймин продолжает: «Это джа хадиsun анин наби алейхиссалату вассалам». То есть, если когда пришел хадис от посланника Аллаха, салаватуллахи вассаламу алейхи, нахмилуху аля аль-хакикати шар'и, то есть мы никак не понимаем, кроме как на шариатском языке. Фаэта джа калямун мин ахли аль-урфи, то есть, если пришел калям мин ахли аль-урф, то есть определенное какое-то общество или народ, нахмилуху аля аль-хакика аль-урфи, то есть мы никак его не понимаем, кроме как у этого, то есть общества или народа. Как вот простейшие слово хабар, слово муптада, слово фа'иль, слово маф'уль и так далее, маздар, когда ученые по наху говорят, мы никак его не понимаем, кроме как мы привыкли это понимать, то что такое муптада, хабар и так далее. Мисаль талик. قال صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتودع. Здесь посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, то есть джумля шарты, не принимает Всевышний Аллах никакие из видов намаза, если человек осквернился, хатта ятавадда. То есть шейх Усеймин говорит: факалимату ас-сала, то есть аль-варидати في الحديث حقيقة أو مجاز. То есть слово «ас-салям» аль-вардати сифа ли ас-саля здесь. Почему? Потому что саля изначально муарраф биль мудоф илейхи. Почему? Потому что в хадисе слово саля мудоф. И здесь саля шейх его произнес накера по причине, то есть оставив ляус так, как есть, потому что он изначально посланником Аллаха не был произнесен с аль, но он муарраф с той стороны, то, что он что? Мудов. Мудов. И поэтому аль-вардати сиф или саля, и по этой причине пришла с аль, и то есть она что? Маджрур. الجواب إن قلنا الشيخ حسين قال الجواب إن قلنا حقيقة أخطأنا وإن قلنا مجاز أخطأنا فالجواب على الخلاف. То есть если мы скажем то, что шаля здесь хакика, он говорит, мы ошиблись. Если мы скажем то, что это маджаз, мы опять ошиблись. А что тогда говорить-то? И он говорит, нужно говорить, опираясь на халяф, то есть тавсиль в этом вопросе. Фаман касам аль-хакиката иля саляти аксам, тот, кто разделил хакика на 3 разделения, фасаля фи раихи хакика, то есть то, что в его, то есть на этом мнении асаля хакика, но она хакика шар'ия. ومن قال هي قسم واحد يقول هذا مجاز. То есть это второе мнение, который говорят, что хакика бывает только одного раздела, это что? У них это маджаз. Мисалун ахар. Даже слово хатта ятавадда, то есть вуду также в арабском языке что? Это помыть руки или ноги, это все. То есть в шариатском значении это что? Это то, что сказал Всевышний Аллах в Коран, Сура Майда. «Ида кунтум иля салати фагсилу вуджухакум» и так далее. Мисалун ахр. Второй, например, аз-зака. Az-зака, закят, да? В луга ан-нама. У него много очень значений, не только аннама, но самый распространенный, самый простой аннама, то есть прирост, да, то есть увеличение, скажем так, да. Файзакиля, закки малик, то есть если кто-то скажет закки, то есть сделай закят своему имуществу, да, то есть фаманаху наммиху, то есть сделай ему прирост, увеличь его, скажем так, то есть выражение закки малик, грубо говоря, увеличь свое имущество, сделай его большим, да. Почему? И поэтому, то есть шариат также
назвал вот это, то есть выплачивание закятом. Почему? Потому что в сущности, и не в сущности, а как об этом сказал и посланник Аллаха, и так оно действительно есть, то, что выплачивание закята увеличивает деньги того человека, который, то есть, выплачивает закят. Те, которые жадничают, это что он в конце концов будет, кто муфлис. То есть на самом деле он только делает убыток своим деньгам, а тот, кто выплачивает закят, и то есть Всевышний Аллах сказал много в Коране, что будет с теми, которые что не выплачивают закят. Фаин кунту урид заки ахриж закятаху сар маджазан. Аля кауля инна хакиката ма стумина фи ма'наху лугави. Если опираясь на второе мнение ученых, да, то это маджаз. Почему? Потому что мастумина фи ма'наху лугави. Как это называется? То есть у них, если это используется то, что действительно как, то есть сделать прирост с той стороны, то есть не шариатским способом, как выплачивание закята, то это хакика. Если это понимается, то есть выплатить определенный закят, долю из имущества, то есть таким образом, как это положено, тем людям, кому это определил шариат, да, то это называется, то есть это вот в этом случае у них это маджаз, у второго мнения, по первому не это хакика. Почему? Потому что только это что хакика шар'ия. Да. فإذا قلت زكيه أخرج زكاته, то есть вытащи свой закат, صار حقيقة على القول الثاني. Нет. Да, вот. Аль-Каулю Сани гу аль-Мутаайин. Нет, то есть здесь шейх что? Чуть неправильно сказал, то есть он ошибся. Аль-Каулю Ауаль гу аль-Мутаайин. То есть Аль-Каулю Ауаль, который шейх изначально сказал, это что? Аль-Хакика я масумилля фи мавдуахи аллади джара алейхи ислах аль-Мутакаллим. Вот это Каулю Ауаль. Да, то есть шейх, рахмаллаху та'аля, был или очень уставший, запутался, или те, которые печатали книгу, это на мне, может быть, такая досталась. Ошиблись. Аль-Кул ауль ху аль-Мутаайин. Аль-Мутаайин биман аль-Мафрут. То есть та'айяна это выражение, то есть это, то есть аспаха айнан. Ай ваджибан айниян. То есть когда, как, например, то есть когда куфар нападают на мусульман, да, то есть если читать книгу, то есть раздел Бабуль Джихад, то есть куфар нападают на мусульман, то есть это один из видов, когда фукаха говорят аспаха аль-джихаду фарду айн. То есть айн здесь имеет, то есть он и так фард изначально. То есть то, что джихад ваджиб изначально, то есть это иджма, кроме мунафиков и разного рода муптадя. Единственное, что хиляф в чем? То есть он фардль айн или фардль кифая. Да? Но вот в этом случае, когда нападают куфар на мусульман, он, то есть фардль айн, то есть фукаха говорят та'айян аль-джихад. Та'айян, то есть аспаха фарда айнин. То есть аспаха фардан аля кулли вахидин аллади кадирун алейхи. Вот такие, то есть та'айяна, то
То есть выражение асбаха вуджубан. То есть аль-каулю сани, то есть у вас таким, как это по-русски объяснить, то есть мафруд, то есть бимана яджибу масиру илейхи. Яджибу, то есть является обязательным именно склониться, то есть вот к этому мнению. Да. ولذلك на куль опираясь на это мы говорим куллю ма варада ан наби саллаллаху алейхи вассалям фа иннаху юхмалу аль хакика шар'ия. Все, что пришло от посланника Аллаха алейхиссалату вассалям, никак не понимается, кроме как хакика шар'ия. ويقول إنه مستعمل في حقيقته. И вот это случае, то есть этот лаус, он использован في حقيقته, то есть в том изначальном, как он установлен шариатом. Да? أما العرفية فهي مستعملة في معناه العرفي, то есть как мы уже это поняли, да? Вот шейх привел пример. مثال ذلك كلمة الشاة شاتون, да? في اللغة عامة. То есть это общее слово, которое тутляку аля маси валь бакри валь ибили мин бахимати аль-анам. Это все, это применяется на все то, что кроме, то есть верблюдов и то есть коров мин бахиматуль анам, то есть бахиматуль анам в шариате, когда встречается это слово, не применяется ни на кого, кроме как верблюды всех его видов и пород, коровы всех его видов и пород, то есть будь то и мужского, и женского, то есть закра унса, и то есть мелкий рогатый скот всех его пород, то есть бараны всех видов, козы. Почему? То есть бахиматуль анам это то, что приносится в жертву, маюсбах такаррабан иля Аллахи та'зиман ли ша'айрихи. То есть можно это сказать вот таким образом, да? Маюсбаху такаррабан иля Аллахи та'зиман ли ша'айрихи. Почему? То есть это не имеется в виду то, что кушают, потому что лошади тоже кушаются, газели, антилопы, то есть зебры и так далее, и так далее. Но это не называется бахим, то есть они не приносятся в жертву Всевышнему Аллаху. То есть, каким образом, понятно, дело то, что заб им не делается, кроме как Всевышнего, имеется то, что в жертву не приносится, как во время хаджа или тех иных видов. То есть, в жертву та'зиман и такаррубан или Аллах. То есть, та'зиман приносится в жертву только верблюды всех видов, то есть корову всех видов, пород и так далее, то есть будь то мужской, женский род, и то же самое, то есть козы и так далее. И вот это, когда обед или когда тельный этот, то есть там, где приказано принести в жертву мин бахиматиль анам, это имеется в виду, то есть вот эти три вида этих пород животных. Вот и шары оказали и в шариате также, то есть шат используется как и на, то есть козлы всех видов и бараны всех видов, да, скажем так. Фалаукульна казалик масалан фиман тарака ваджибан мин ваджибат хадж, тот, кто оставил какой-то ваджиб, то есть человек, который оставил ваджиб во время хаджа какой-то ваджиб, его хадж достоверен, но единственное, что ему нужно принести, то есть шат в жертвоприношение. Да, то есть мы говорим алейка шатун, то есть ты должен, то есть да, юшмалю закар валь унса миналь ма'ази вад да'ани, то есть это включает в себя и мужской род, и женский род, будь то из породы козлов или что, из породы баранов. وهي في العرف الأنثى. وهي في العرف الأنثى
минаддан, то есть это филь урф, то есть у арабов сейчас, у простонародных, да, как бы сказать, то есть, которые не связаны, то есть, я, по крайней мере, то есть, Халидж, и, то есть, та территория, где Саудия и так далее, у них шат не применяется, кроме как на овцу. Овца, то есть это они ее ограничили из рода дан, то есть вот эти бараны и овцы, и только на овцу. Да, то есть оттуда вышли козел мужского женского рода и баран мужского рода. فلو أوصى الميت قال أوصيت لفلان بشات. То есть я оставил завещание о таком-то что? Шат. Фашталяль варасату лягу тайсан. Козла купили. И наследники купили что? Тайс это козел. Ваджау би или и пришли с ним к нему. Факоль хуз васия такая. То есть бери то, что тебе что оставлено в завещании. Коль макбалу, то есть, а тут говорит, нет, я это не возьму. Коль мазаля так, почему ты это не возьмешь? Коль хуа аусоли бишатин, то есть он говорит, потому что мне, то есть он оставил в завещании шат. Факоль это шат, то есть это есть шат. أليس لو وجب عليك دم في الحج وذبحت هذا التيس يجزئ أم لا? То есть он говорит, они говорят, это же есть шат. Говорит, если ты оставишь какой-то ваджиб во время хадж, то есть и на себе будет кровь с той стороны, то есть я принести в жертву животное, и ты принесешь в жертву вот этого козла, у тебя будет это достоверно или нет? Коль юджу, да, будет достоверно. Коль изан мадама юджу фа иннаху шат. И опираясь на это, то есть если будет достоверно, все, значит это шат. Фаляйсиляка илля хеда, и не будет тебе ничего, кроме как вот это. То есть вот этот козел. Фахакамахум амдаль кади. То есть и они пошли что? Спорить к судье. Да. Фабимеза яхкам аль-коди, то есть каким образом судья будет судить. Аль-джаваб яхкам биль-урф, он будет судить биль-урф и по-любому, то есть вот это, то есть как туляб аль-илм, когда они судят, то есть и то же самое шейхи и так далее, то есть когда к ним приходят и обращаются, то есть какие-то проблемы и так далее. Урф вообще обязательно учитывается в шариате. Даже до такой степени, то, что ученые вытащили правила, то есть посмотрев на шариат, то есть на действия посланника Аллаха, то есть когда он жил в Мекке, его действия по отношению к то есть, мекканцам, и когда он прибыл в Медину, то есть у них воспитание отличалось, обычаи отличались, то есть у племен и так далее. И посланник Аллаха, опираясь на, то есть, ансар, это все, то есть у них он оставил их обычаи, то есть и оставил их то, что это принимается шариатом. То есть с той стороны то, что шариат считается, если понятно, делать эти обычаи, то есть если у них куфр или ширк, или то есть какие-то из видов ослушания Всевышнему Аллаху, то понятно дело, с этим не нужно что считаться ни в коем случае. И вытащили правила и сказали ма'руфу урфан ка машруты шартан. То есть то, что то есть распространили фи-урф каким-то образом, это все равно, что шарт. Это применяется в разделах торговли, то есть это фильм амалят, в разделах торговли, в разделах таляка, в разделах никаха и так далее. Как, например, самый простой, например, принято в каком-то месте, как, например, кто-нибудь продает семечки или зерно какое-нибудь. Например, определенная банка, литровая банка стоит, например, 10 гиней. И приходит кто-то
покупает 10 банок, то есть там 20 банок или 30, и когда продавец высыпает 10 банок, уже стало принятым то, что он должен взять горсть, еще одну и сверху еще сыпнуть ее. То есть вот так вот двумя руками берет муд, еще туда, то есть вдобавок. Это уже стало как, то есть распространено. И когда кто-то покупает, например, пришел, и ему в этом месте кто-то не насыпал, он может пойти и пожаловаться к суде на него, то есть он должен был мне насыпать, потому что так принято, то есть я покупал у него, опираясь на то, что там 10 банок купил, то, что он мне еще вот так вот, то есть должен сделать. И судья обязан вынести то, что да, он должен этот муд ему добавить. И подобные вот эти ситуации, где купля-продажа или квартира, то есть кто-то, то есть принято то, что, например, то есть какой-то или принято в каком-то обществе сосед заезжает, то есть там какие-то действия, или женитьба, то, что принято, например, то, что маме жены нужно что-то купить. Да, как, то есть там дом или машину или еще что-нибудь. Вот таким образом. И судья говорит, яхкому биль орф по-любому. То есть, как, то есть у этого человека в понимании этого, то есть он изначально думал то, что по словам шат ничто не может быть, кроме как это овца. И опираясь на это здесь, и то есть опираясь на это, то есть вот это все в общем разбирается каваду фихи, вот эти все моменты. Поэтому туляб аль-илм ваджиб алейхим ай ядрусу каваду фихи. И вайколли лвараса хату унса минаддан, то есть и судья скажет наследнику принесите ему, то есть женского рода из породы дан, то есть это овца. Дан это слово принимается на баранов, применяется на бараны и овцы. لأن كلام كل متكلم يحمل على ما يعرفه الناس عرفا. Да? Почему? Потому что слова каждого разговаривающего нужно понимать таким образом, как это привыкли люди понимать его вот в этой местности или вот этой группе людей или таким образом. وَنَحْنُ لَمْ نَحْمِلْ كَلَامَ الْأَقْدَمِينَ على لغة ونحن لم نحمل كلام الأقدمين على لغة إلا لأنهم أهل اللغة. То есть аль-Актамин это старый это до шариата еще, до ниспослания шариата. Почему? Потому что они ахлю луга. فإذا الحقيقة العرفية مقدمة على الحقيقة اللغوية. حقيقة عرفية مقدمة على الحقيقة اللغوية وعلى الحقيقة الشرعية. И также аль-хакика шар'ия. То есть это фильм Муамалят. Вот это нужно хорошо запомнить и понять, что аль-хакика урафия, она нужно опираться изначально на нее. И оставить хакика шар'ия, оставить хакика лугавия. Да? Унзур مثلا шейх говорит: هذا الرجل قال والله لا أبيع اليوم بيعا. Человек говорит: я сегодня вообще ничего не буду продавать. Да? То есть клянется Аллах, то, что сегодня ничего не будет. والله لا أبيع اليوم شيئا. То есть здесь шай'ан сказал. ثم ذهب и ушел وباع خمرا. То есть пошел и купил хамр. Или продал. Причем даже бей изначально это слово применяется как и купил, как и продал. Да? То есть, в хакика урфия стало уже то, что применяется как продал. Да. И поэтому, когда применяется слово ба'ия, никак не применяется, кроме как продавец. Да? Хотя изначально в арабском языке ба'ия применяется на продавца и покупателя.
Баа хамран. А яхнасу ам ла яхнас. То есть он испортил свою клятву или нет. То есть он поклялся, что ничего не будет сегодня продавать. А потом пошел и продал хамр, или купил. То есть он испортил клятву или нет. Аль-джаваб ам-лугатан, что касается стороны луга фаяхнас, то, что он испортился свою клятву, да? Почему? Потому что он же продал. Филуга, да? Амма орфан, а что касается орфан фальвака, аннаху кади яхнас, то, что он тоже испортил. Фил-орф, вакод ля яхнас, то есть, а может и не испортил. Фаиза кена факихан, фаиннаху ля яхнас. Если он факих, то есть это человек мин ахли ильм, то есть мин ахли ильм шар'и, то он ля яхнас. Почему? Ляннаху я'лиму анна хазл бэй ля ясих. Почему? Потому что изначально этот бэй ля ясих. То есть он лям яна акид изначально. Почему? Потому что продажа или покупка хамра изначально не входит в тариф торговли у шариата. То есть это изначально не называется торговлей. Да? Фаинкена амиян фаяхнас. А если он ами, то есть обыкновенный человек фаяхнас, то есть он испортил свою клятву. То есть здесь человек, который связан с требованием знания шариатским, он берет грех за то, что это сделал. Это торговля не действительно, но он клятву не испортил, то есть он не обязан исполнять то, что будет исполнять другой. А это за нарушение клятвы, то есть определенные действия, да? Вот это разница. فإن حملناه على المعنى الشرعي فلا يحنث لأن هذا البيع لا يصح إلا إذا أراد بكلمات بيع صورة العقد فإذا أراد مجرد الصورة فهذا يسمى بيعا على كل حال. Если это как صورة العقد, то недействительно. А если просто хотел, то есть произошла покупка и продажа, то есть обмен денег и товара и так далее, то это называется торговля. Да. Муляхас. Короче. Ма сабака анналь калам янкасиму инкисаман ثلاثا إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما استعمل في موضوعه الأصلي على القول وعلى القول الثاني الحقيقة ما استعمل فيما وضع له بحسب عرف المتكلم. Да, то есть, на самом деле, это кол ауль, а предыдущий кол сани, если опираться на изначальный текст. وعلى هذا القول الثاني تنقسم الحقيقة إلى ثلاثة أقسام: شرعية، لغوية، عرفية. فيظهر أثر هذا الخلاف فيما إذا كان اللفظ حقيقة شرعية وحقيقة لغوية، إذا تكلم الشارع بشيء حقيقته شرعية تخالف حقيقته لغوية فهو مجاز عند من لا يرى تقسيم الحقيقة وهو حقيقة عند من يرى تقسيمها. То есть этот калям уже должен быть понятно. وهذا هو القول الحق المتعين. ولهذا يجب علينا أن نحمل كلام الشرعي على مدلوله الشرعي لا على مدلوله اللغوي. И поэтому, то есть мы обязаны, то есть понимать слова шариата таким образом, как они указывают в шариате, не таким образом, как они указывают в языке. И Аль-Матин говорит: «Аксамуха саласатун шар'ию валюгавию луада'ай вал'урфи». То есть и Аль-Матин также разделил хакика на три раздела: это хак шар'ия, лугавия, это что? Аль-вада'ия, да, вал'урфия. هذا على من يرى تقسيم الحقيقة وأنها ما يجري خطابا في الاصطلاح. ثم المجاز. То есть сейчас пойдет речь про маджаз, но на самом деле эта речь пойдет не сейчас, она пойдет на следующем уроке. Ва саллаллаху ва саллям аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.